что осталось. мы Что там? Что? Что там снять? Вот эти хорошие примеры, что с бутылками. То есть это явно мусора, а не спит сюда эти бутылки. Это не... Ну, мы все видели, что если забирали митингующих, то забирали готовые бутылки, уже заряженные. И забирали в ящик. А тут лежит мешок с пустыми бутылками. То есть он явно принесен ими оттуда. Ой, ты меня так по клыкам, значит, тут труп. Теперь смотри, граната заряженная. Граната? Да. Вот она заряженная. Мы обращались к сотрудникам МВД, так, просили их разобраться, убрать ее, потому что мы не знаем, что, что с ней. Ну, тут кто-то возьмет, оторвет. А я сказать.